Будто благословенный, дорогие братья и сестры во Христе, пусть Божий мир и благодать пребудет с вами вместе сегодня целый день. Сегодня мы перейдем на изучение книгу Бытия, 25 главу, с 1 по 18 стих, по теме «Судьба детей Авраама вне брака». Какова будет? Как вы думаете? Судьба детей внутри брака и вне брака, у них судьба очень сильно отличается. Настоящей жизни я имею в виду. Конечно, иногда детей из вне брака часто именно повышается и получает наследие от своего отца особенное, но это очень редко. В самом деле, их судьба вообще самим не выбирали. Но из-за ошибка отца или матери такое бывает. Но сегодня через этот контекст, конечно, это радословие Авраама. Но через это мы можем понюхать, мы можем немножко следить, какова будет судьба детей вне брака Авраама. Как вы думаете? Интересно. Потому что это еще описывает это родословие, но не только ради этого описывали это родословие Авраама, но если посмотрим в конце этого мира, когда Бог хочет завершить свое искупление, свое спасение, и какова будет их судьба, они тоже получили благодать спасения или нет? Как вы думаете? Давайте смотрим. С 1 по 6 стих, когда мы смотрим, здесь идет родословие Авраама, конечно, но из наложницы Хетуру. Вот смотрите, 1 стих. «И взял Авраам еще жену именем Хетура». Помните, что у Авраама можно сказать 3 жены? Или одна жена Сара, вторая наложница это Агар, третья наложница это Хетура. 3. Можно сказать 3 жены. И из них родились сыновей. Вот, 2, 3, 4 и посмотрим. Она родила ему Цимрана, Йокшана, Медана, Мадиана, Ишбака и Шуаха. Йоксан родил Шебу и Дедана. Помните. Сыны Дедана были Ашурим, ассурийский народ. Летушим и Реюмим. Сыны Мадиама, мадиамский народ, помните, да? Епа, помните тоже. Ефер, Ханох, Авида и Эльдар. Все сыны Хетуры от Авраама. И отдал Авраам все, что было у него, Исааку и сынам наложницы, которые были у Авраама, дал Авраам подарки и отослал их от Исаака, сына своего, еще при жизни своей, на восток, в землю восточную. Пока Авраам жил был, и он подарок дал, значит, не наследие, но подарок, особенный подарок, наверное, это немало. И каждому дал и отправлял их, чтобы они не жили вместо Исаака. Знаете почему? Мы хорошо знаем через историю. Когда у человека богатого или у царя есть много сыновей из разных жен, всегда из-за этого борьба идет. Кровь проливает. Трасса, чтобы именно убить другого брата и себя повышать, царем стать или богатым стать, или отнять имение от отца. Знаете, это есть человек. Это еще произошло история везде, вот в секулярном мире и даже в божественном народе. Поэтому Авраам хорошо знает, пока он жив, значит, чтобы защищать Исаака. И чтобы его авторитет, пока он был, и он передал Исааку и другим подарки дал, еще отослали. Мудрое решение. Потому что он знает, что Бог через Исаака его обетование исполняет. Авраам просто был послушным Господу Богу. Здесь интересная вещь. Тогда и сыновья, которые родились от Хетуры, как будет у них судьба? Как вы думаете?
Бог что, выкинул их? Они не нужные люди? Мизерные люди? Нет. У Бога все одинаково. У Бога все люди одинаковы. И Бог любит тоже их, потому что тоже они дети Авраама. Бог помнит. Почему я так говорю? Помните, что я часто говорил, что Исайя 12 глава, там говорится, что Ассур, Египет, между ними царская дорога. Значит, по этой дороге в основном все арабы живут сейчас. И они примирятся с Господом Богом. Значит, они получают спасение. И поэтому Исайя 12 глава это наше видение нашей церкви. Но кроме этого, еще если добавляю основное пророчество через Исайя, это 60 главу. В 60 главе Исайя Бог говорит о том, что Иерусалим восстановится, во-первых, и при этом именно все евреи, которые россияне по всему миру, они возвращают Израиль. И именно в это время арабы тоже придут к Господу Богу. Ого, примириться с Господом Богом. Хотите узнавать? Давай. 60 главу с 1 по 6 стих. «Восстань, светись, Иерусалим, ибо пришел свет твой, и слава Господня взошла над тобою. Ибо вот тьма покроет землю». Значит, по всему миру очень темно будет, духовно имею в виду. И сексуально очень вообще упала эта мораль. Именно такое время. Тьма покроет землю, и мрак народы. А над тобою, над Иерусалимом, пощает Господь, и слава Его явится над тобою. И придут народы к свету твоему, и цари к восходящему над тобою сиянию. Возведи очи твои, и посмотри вокруг. Все они собираются, идут к тебе, сыновья твои издалеко идут, и дочери твои на руках несут. Тогда увидишь и возрадуешься, и затрепещет, и расширится сердце твое, потому что богатство моря обратится к тебе, достояние народа придут к тебе. О чем речь идет, дорогие наши? В конце этого мира, перед второго пришествия Иисуса Христа, Господь Бог поднимет Иерусалима. Значит, Бог восстановит Израиля и еврейского народа. И в то время все люди придут к Иерусалиму, чтобы увидеть Божью славу. Если Исайя 2 главу смотрим, именно законы, мишпаты чедака идут, потекут из Иерусалима по всему миру. И люди придут, чтобы учиться, что такое правда, что такое суд. И поэтому Иерусалим посияет. И все народы придут, даже президенты, значит, цари придут, чтобы увидеть это. Суд и правду от Господа Бога. Не только это. Именно в то время, что происходит со всего мира, еврейский народ обратно придут в свою именно землю, израильскую землю. Об этом здесь говорит в 3 стихе, 4 стихе. И также именно богатство моря, богатство всего народа, со всего мира, богатство придут на Иерусалим. Значит, именно Израиль процветает. И люди придут, чтобы поклоняться Господу Богу. Именно в то время. Что происходит? Вот в 6 стихе. Очень важно. Множество верблюдов покроет тебя. Дромедеры, значит, это пастухи из Мадьяма и Эпы. Помните? Из Мадьяма и Эпы. Все они из Савы, тоже помните, Савы. Придут, принесут золото и лаван и возвестят славу Господа. Мадьям, Эфа и Савы. Это арабские народы. Только мы прочитали, что это потомки Авраама, которые родились от Хетуры. Вот, помните, Хетуры. Вот 25 глава, Бытие, 3-4 стихе, об этом написано. Йоксан родил Шеву, это Сава. Вот в оригинальном тексте одно и то же слово. И Дедана, сыны Дедана были Ассурим. Потом в 4 стихе сыны Мадьяма, Эпа, так далее идет. Означает, в конце этого мира Господь Бог помнит Авраама, его детей,
ход именно вне брака или внутри брака. Все спасает, и они придут к Господу Богу. Другими словами, среди арабского народа великое пробуждение идет. И все дети Авраама вне брака тоже придут к Господу Богу. Это то, что Бог именно говорит, пророчествует через это слово. То, что написано в Бытие 25 главе, это родословие Авраама, можно сказать, в общем. Но эти люди, потомки Авраама, придут к Господу Богу в конце этого мира. Об этом пророчествует пророк Исаия. 19 главе и 60 главе. Часто я напомнил вас, говоря, что наша церковь идут к арабским странам, чтобы спасти их. Это Божье призвание ко мне, к нашей церкви, но это не лично из-за меня, но потому что в Библии пророчествовано, что в конце мира арабские народы придут к Господу Богу. Чтобы исполнять это пророческое слово, Бог использует тебя и меня, нашу церковь. Вот это нам нужно знать точно. Дальше. Хотя до 6 стих я прочитал перепрыгную и буду читать 12 стих по 18. Там здесь говорит, что потомки Измаила. Измаил родил сыновья, и их имена такова. И помните, что в 13 стихе и вот имена сынов Измаиловы. Имена их по родословию их. Первенец Измаилов Нафайоб, за ним Кедар и так далее, и так далее. Только два имя давайте мы помним. Нафайоб, за ним Кедар. Еще раз вернемся к Исаии 60 главу. Я только прочитал до 6 стих, но 7 стих посмотрим. В конце этого мира, когда Иерусалим восчияет, и все еврейский народ придут обратно в свою землю израильскую, и арабские народы именно спасутся. И туда выходит также это потомки Измаила. Вот смотрите, в 7 стихе. Все овцы кедарские, это кедарские, одно и то же в оригинальном тексте. Кедарские будут собраны к тебе. Овцы неваевские, это наваевские, одно и то же на еврейском языке. Послужат тебе. Зайдут на алтарь мой, жертвою благоугодное. Я прославлю дом славы моей. Значит, Божий дом, Божий храм. Дорогие наши, это о чем идет? О чем речь идет? Речь идет о том, что последние арабские народы придут к Господу Богу. Об этом уже пророчествовал Исаия 12 главе. 24, 5, 6, там, когда мы смотрим конец этого мира, именно из Ассурии до Египта, из Египта до Ассурии. Есть царская дорога, называется. Там будет пробуждение. Это в основном люди, которые живут арабы. Сейчас нынешнее время, можно сказать, Сирия, Ирак, также Саудовская Аравия, и также Иордания и Египет. И эти народы, это если в то время Ассурия и Египет, они придут к Господу Богу. И последний именно Ассурия, Израиль и также Египет будет именно благословенный Господом. Из них Израиль только третий говорит. Значит, среди арабского народа великое пробуждение начнется, и Бог так сильно благословляет их. Мы именно такое время живем сейчас. Наша церковь и я с вами вместе, мы именно служим ради того, чтобы это Божье пророческое призвание исполнилось через нас. Какое благословение, дорогие наши. Помните вот эту вещь. Поэтому наше служение Господу Богу, это не тщательно, это не суетное, это библейское, это благословенное. Давайте мы к этому мы стремимся. Аминь. Средине, который мы еще не видели, не читали, это с 7 по 11. Амрам, наконец, он отойдет от нас из земли, он умирает. У него было 175 лет. Значит, 100 лет ханаанской земле он прожил. И он уже все прожил, и он уходит к своим отцам. Значит, Господу Богу. И очень интересные вещи. 9, 10, 11 стихе увидим, что ради того, чтобы похоронить Авраама в пещере Макфела, где Сара лежит,
Кто пришли? Исаак и Исмаил. Это очень пророческая именно сцена, которую мы увидим здесь. Исаак – это представитель еврейского народа. Исмаил – представитель арабского народа. Оба придут. Они дети Авраама все равно. Один законный, один незаконный, можно сказать. Да? Один из Сары, другой из наложницы Агара. Они вместе придут, потому что один отец имеет. Поэтому в конце этого мира, может быть, еврейский народ и арабский народ примирятся. Как Исайя 12 главе тоже говорит, что они как будто вместе благословены, потому что дети Авраама. Слава нашему Господу Богу. Мы ожидаем этого. И сейчас тоже Израиль часто великое мировое собрание проводится, чтобы евреи и арабы примириться друг друга. Хотя служить ноги помыть, чтобы именно мы есть один именно потомки Авраама. И мы будем служить Господу Богу одним сердцем. Вот такое происходит. Дорогие наши, это пророческое время, где мы живем сейчас, и мы будем служить к этому. Поэтому Господь Бог именно дает этот контекст, чтобы через 25 главу Бытия мы точно осознали, что эти дети Авраама или из наложницы, или из Сары, но все равно они дети Авраама, получают спасение. Помните тема, как я назвал к вам. Судьба детей Авраама вне брака какова будет? Одно и то же. Они тоже, веруя в Иисуса Христа, получают спасение. Господь Бог, у него план был, чтобы через Авраама и Исаака, одно семя Исаака, и Яков и так далее, выходит Мессия Иисус Христос. Хоть любой человек, хоть израильский народ, хоть евреи, хоть арабы, если они не верят в Иисуса Христа, не получают спасения. В таком смысле через Исаака именно Божье благословение идет. И в Аврааме все получают спасение, означает через семя Авраама, Исаака. Если конкретно в будущем семя Авраама, это Иисус Христос, через него все получают спасение. Поэтому, как я прочитал вам и еще раз прочитаю, в Библии написано Галатам 3, 6, 9. Так Авраам поверил Богу, и это поменялось ему праведность. Познайте же, что верующие суть сыны Авраама. Верующие суть сыны Авраама. И Писание, провидя, что Бог верою оправдает язычников, предвозвестило Аврааму: в тебе благословятся все народы. Значит, только через веру Авраама, что Авраам делал? Его семя, которое есть Иисус Христос, через него он простил все наши грехи. Он агнец Божий, и он за нас себя жертвовал и отнял все проклятия. Поэтому дальше Галатам 3, 13, 14 тоже говорит: Христос искупил нас от клятвы и закона, сделав за нас клятвою. Значит, Иисус Христос семя Авраама, и он взял все наши проклятия. Ибо написано: проклят всяк писащий на древе, на кресте. Дабы благословение Авраамова через Христа Иисуса распространилось на язычников, хоть арабы, хоть евреи, чтобы нам получить обещанного Духа верою. Только верою в Иисуса Христа. В таком смысле именно Божье благословение, Божье наследство через Исаака и потом через семя Иисуса Христа мы получаем спасение. Вот, дорогие наши. Судьба детей Авраама вне брака какова? Одинакова. Как потомки Исаака, евреи, или потомки детей Авраама вне брака, Исмаила или Кетуры. Все равно любой человек через веру Иисуса Христа становится детьми Авраама. И в конце этого мира Господь Бог спасает своих детей, детей Авраама, веруя в Иисуса Христа.
И к этому мы служим, дорогие наши. Какая привилегия нашей жизни. Будем служить Господу Богу, зная об этом. Поэтому сегодня помните Исайя 19 глава, Исайя 60 глава. Это исполнение пророчества, которое написано в Бытие 25 глава. Будьте благословенны. Давай мы обсуждаем на эту тему и будем вместе усердно, зная, осознанно служим Господу Богу для царской дороги. Аминь. Будьте благословенны.